Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее! А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят!